Привет, друг, с тобой Вагалюк. У меня уже было видео про развертку, я там разворачивал телевизор, рассказывал основные принципы развертки, и я забыл в нем упомянуть про оверлапы. Я не рассказал, как их делать, вообще что это такое, и поэтому в комментариях под тем видео мне начали писать, что я, собственно, упустил этот момент, и попросили меня заснять отдельное видео про оверлапы. Я сначала подумал, что какой смысл это делать, если это очень просто, да, и там можно в интернете найти эту информацию, но если вы попросили, то я все равно сниму это видео. Тем более у меня есть что для вас рассказать, то, чего вряд ли расскажут в каких-то других роликах на ютубе. Ну что ж, поехали. Итак, к этому видео я подготовил такую модельку, нашел я ее на стоках. Довольно простая модель. Я такой подумал, что почему бы ее не скачать. Тут еще текстура дерева есть. Она как раз таки наглядно покажет нам работу оверлапов. Но перед тем как начать, давай я расскажу, что такое оверлапы. Оверлапами называют те UV-островки, то бишь шеллы, которые наложены друг на друга. При этом не имеет значения, одинаковые они или же разные. Вообще, может быть, это два разных объекта, просто мы на развертке наложили эти два островка друг на друга. Зачем используют оверлапы? Для экономии пространства на UV-развертке. Чем больше у нас пространства, тем выше у нас текстиль. Чем выше текстиль, тем лучше качество нашей текстуры. Поэтому какой бы мы объект ни разворачивали, нам нужно все равно использовать эти оверлапы. Так, ну и еще что я хочу рассказать, это про основные принципы оверлапов. Я для себя выделил два. Первый это то, что шеллы, наложенные друг на друга, нужно смещать на любой другой тайл в сторону. И второе, это зеркальные шеллы должны быть вывернутыми. Подробнее про эти основные принципы я расскажу уже в следующих шагах, когда мы приступим к процессу развертки и оверлаппинга. Теперь хочу сказать насчет программы, в которой я буду работать. Это Rhizome UV, потому что мне удобнее так, там функционала больше, и в общем я уже привык. Но для тех, кто не работает в Rhizome UV, не расстраивайтесь, потому что эти методы можно применить в любой программе, просто различие кнопок и все. Итак, давай эту модельку сейчас импортнем в Rhizome. Я воспользуюсь бриджом. Вот наша моделька. Она уже развернута изначально здесь была. Смотри, первая кнопочка, о которой я хочу рассказать, это если у тебя уже есть развертка, да, и у тебя все сбились все группы твоих шеллов, тебе нужно их быстренько назначить. В версии Rhizome 2022 есть такая удивительная кнопочка, называется Group Overlapped. Мы на нее нажимаем, сначала нужно переключиться в режим выделения шеллов, да. Мы нажимаем на эту кнопочку, и все шеллы, которые у нас имеют оверлапы, они помещаются в свои группы. И вот о чем я говорил, то, что оверлап это шелл, наложенный друг на друга. Я сейчас выделю из этой группы, да, из любой группы, да, выделю шелл, самый верхний, нажму Tab, перемещаю, все, видим, что под ним еще находятся другие шеллы, которые стакаются между собой, и на текстуре, на вот этих вот кусочках у нас одинаковая текстура. Перед тем, как показать, как вообще оверлапать, давай расскажу еще про кнопочки, которые нужно использовать для того, чтобы накладывать шеллы друг на друга. Это работает только для тех UV-островков, которые одинаковые, имеют одинаковую форму. Например, вот эти вот, да, их можно легко оверлапнуть одним кликом. Вот смотри, сейчас я из группы их выкину вот сюда. Сейчас запакую. Вот, здесь всего у меня находится два шелла. Как же мне их оверлапнуть? Я выбираю один шелл, перехожу во вкладку Topocopy. Здесь Topocopy Reference ставлю Cut. Если ты никогда не делал оверлапы, у тебя оно будет стоять на Uncut. Вообще, в чем разница? Uncut это те, которые не разрезаны, и cut те, которые разрезаны. У меня вот два шелла, это два кусочка, они, соответственно, разрезаны. Поэтому я выбираю cut. Если мы выберем uncut, у нас не будет работать эта функция, поэтому выбираем cut. Здесь Symmetry Mode ничего не ставим. Island Source First Selected to Selection. Это означает, что первый шелл, который мы выберем, потом нажмем на другую кнопку, о которой я сейчас расскажу, и все похожие UV-островки будут
перемещены вот в позицию вот этого шелла. То есть вот так вот оно сместится все вот сюда. Если я выберу первым вот этот шелл, то все сместятся к нему. Это нужно, например, если у тебя они лежат в разных вообще местах, и тебе хочется, чтобы они все переместились в какую-то конкретную точку. Потом у нас идет ползуночек similarity, это схожесть. Чем ближе у нас к единице, тем у нас Resume UV будет искать шеллы, которые точь-в-точь максимально приближенные друг к другу. Если я, например, на половинку его уберу, то тогда Resume может захватить вот эти, да, шеллы. Они как бы тоже прямоугольные, он не будет точно просчитывать, какая между ними разница. Поэтому для того, чтобы что-то лишнее не зацепить, я всегда ставлю вот где-то 0.9. Если я поставлю прям в предел, то тогда иногда оно может как-то плохо сработать, не все выделится, поэтому где-то ставлю 0.9. И дальше у нас 4 кнопочки. Первая кнопочка, она у нас выбирает похожие. Вторая кнопочка, она у нас обновляет похожие, да. Третья, она их оверлапит. Четвертая кнопка, она их оверлапит и еще добавляет на них одну группу. Я всегда пользуюсь вот этой первой кнопочкой и последней. Сейчас давай нажимаю на Select Similar, и мне Resume UV выделил все вот эти вот одинаковые шеллы. Я не хочу, чтобы у меня был оверлап на всех этих шеллах, потому что если я сейчас включу чекер, давай выберу даже не обычный вот этот чекер, потому что на нем особо ничего не понятно, а вот цветной чекер, да. Видно, что некоторые досточки могут повторяться. И если я сейчас вот так вот их заоверлаплю, на них у всех будет одинаковая текстурка. Это будет очень палевно, поэтому так делать не нужно. Я вот хочу, как оно и было, да, вот эти вот два шелла заоверлапать. Я могу, конечно, вручную выделить и нажать, но если у тебя, например, 5, или же ты хочешь все заоверлапнуть, да, выделяешь там через Shift-Ctrl, убираешь выделение каких-то определенных и нажимаешь на вот эту вот последнюю кнопку Stack and Group Similar, или же просто Stack. Тогда они у нас будут не в группе. В чем разница сгруппированных и не сгруппированных шеллов? В том, что если они у нас будут не сгруппированы, после того, как мы нажмем кнопочку упаковки, какую бы мы ни нажали, Resume UV, он их обратно сместит, и у нас не будет никакого оверлапа. Поэтому для того, чтобы они у нас никуда не девались, мы их должны положить в группу. И теперь после упаковки они у нас будут также оверлапом как-то перемещаться. Вот так вот, да, никто не будет никуда деваться. Топокопия называется вкладочка, очень полезная как раз таки для этих оверлапов. Давай сейчас я выделю вот эти вот шеллы, да, и мы посмотрим, что у нас произошло. Значит, видим, обратим внимание, да, синенький, это тот, который выделен. Здесь видим 92.02. И смотрим, с этой стороны у нас тоже есть еще один shell, еще одна дощечка. И тут тоже 92.02. Это означает, что какую бы мы текстуру сюда не положили, она будет одинаково здесь. И такая же будет текстурка тут. Очень умно сделано то, что на вот этой дощечке будет текстура, например, а здесь будет текстура B. И они не будут повторяться, то есть их можно будет переворачивать, никто тебя не спалит. Здесь то же самое, просто оно повернуто. Очень грамотно сделано. Первое правило про основные принципы, да. Я говорил, что первый принцип это шеллы, которые, оверлапы, да, нужно смещать на любой другой тайл в сторону. Что это означает? Давай верну вот эти вот шеллы оверлапнутые куда-то сюда, где они и были, да. И видим, что у нас на одном тайле находятся все оверлапнутые островки. Так делать не нужно, их нужно смещать. Давай я сначала покажу, как это делать, потом уже расскажу почему. Это очень важно, поэтому не пропусти. Здесь есть кнопка в Select. Есть кнопка, называется Select Overlaps. Мы на нее нажимаем, и все оверлапы, которые у нас есть, они выделяются. Все оверлапы нужно смещать в сторону. Это может быть любая сторона. Например, вот смотри, я сделаю 4 юдима. Нужно их сместить либо на единицу вверх, либо на единицу в бок. В общем, все равно, куда, в какую сторону, главное на единицу. Как это сделать? Смотри. Здесь есть скейлы и трансформ. Я в трансформ вписываю +1, и они у меня все смещаются сюда вправо. Если я впишу сюда трансформ +1 по вертикалке, то они у меня сместятся еще вверх. Неважно, они могут сместиться вообще вот сюда, потому что у нас текстура будет тайлиться, да,
у нас вот один тайл есть, и все, что вот в этих вот клеточках, это каждая клеточка будет одинаковая с нашей первой. В любую клетку, куда я не попаду, будет отображаться такая же информация, которая отображается в любой другой клетке. Поэтому нам не важно, будет у нас тут шеллы, тут или тут. Я, например, смещу их вправо на единичку. Это должно быть какое-то целое число, там 2, 3, 4, как я уже сказал, без разницы. И мы видим, что у нас сместились абсолютно все. Нам так не нужно, нам нужно сместить только оверлапы, а основные кусочки должны остаться на своих местах. Взять по одному шеллу какому-то вот отсюда, да, через Ctrl повыбирать то, что нам надо. Я сейчас выберу вот эти, например, и обратно их смещу в наш основной квадрат. То есть сделаю -1. Все. Эти шеллы одиночные. Видишь? Я двигаю, под ним нет оверлапов. А с этой стороны у нас находятся их оверлапы. Теперь расскажу, зачем это нужно делать. Для того, чтобы при запекании у нас информация запекалась только на один шелл. Потому что если тут будут вот так вот два шелла лежать в одном месте, давай посмотрим в 3D пространстве, где они находятся. То есть вот тут находится первый, а тут находится второй. И если они у нас будут лежать на одном месте, то информация, которая будет запекаться, например, в мармосете или вообще без разницы, она будет у нас запекаться, да, мы же будем информацию с хай-поля на лоу-поле перепекать, то она у нас запечется либо с этого шелла, либо с этого шелла. Если она будет запекаться с верхнего, то тут, например, ambient и нормалка будет одна, да, а здесь у нас вот тут образуются тени, здесь образуются тени, то есть совсем другая информация. И если у нас Marmoset решит запекать информацию с этого шелла, она будет дублироваться на этот шелл, и здесь будет тень, которую ничего не создает, она здесь просто будет присутствовать. Нам такое не нужно, поэтому этот оверлап мы сбрасываем на любое значение в сторону. И теперь здесь находится один shell, и вся информация будет запекаться только на него, а потом дублироваться на этот. Для тех, кто не понял, расскажу вкратце. Значит, в этом квадратике находятся шеллы, которые будут запекаться. Во всех остальных квадратах, где бы это ни было, информация будет только дублироваться, она не будет запекаться. И мы смещаем это все в бок только для того, чтобы у нас корректно все пропеклось. И второй момент, это могут быть проблемы. У нас будут на текстурах запеченных какие-то черные полоски, швы. В общем, нам это тоже не нужно. И теперь второй принцип, это зеркальные шеллы должны быть вывернутыми. Что я имел в виду? Давай посмотрим на примере вот этих кубиков, да, где они у нас находятся. Вот эти вот все кубики, как видишь, они тут все оверлапнутые. Например, я захочу оверлапнуть вот эти вот две стороны. Давай сейчас перенесу вот сюда куда-то. Значит, смотри, мне их нужно сейчас оверлапнуть. Все, готово. Включая этот шейкер, можно легко определить, как у нас ляжет текстура. Например, это наша основная сторона, да, на которой будет все запекаться. Будет какая-то текстура, предположим, это оранжевый и белый, да. Белая полоска будет слева, оранжевый квадратик справа. С этой стороны будет такая же ситуация, но мы должны в голове прокручивать то, что, например, у нас тут сбоку есть какая-то стенка, да, вот тут стена, и вот этот shell, он прилегает к этой стене, и на него будет запекаться АОшка. А с этой стороны стена уже будет не слева, как в первом случае, а справа. Но из-за того, что АОшка у нас запечется на том шелле, на первом, она будет дублироваться вот сюда, и получается стенка у нас тут, а тень будет здесь, с левой стороны. Это будет очень нелогично, это будет неправильно, поэтому данный shell нужно флипнуть. Флипаем мы на вот эти кнопочки. Оп. И видим, что у нас с левой стороны, где будет предположительно стенка находиться, от которой будет запекаться Ambient Occlusion, он будет запекаться вот сюда и вот сюда. То есть все правильно, тень будет возле стены с этой стороны, и с другой стороны тоже тень будет возле стены. Поэтому их нужно флипать, вот эти вот шеллы. На UV развертке они будут синенькие.
не всегда синий shell означает, что он неправильный. На нем тоже будет лежать текстура, просто она будет зеркалиться, да, отражаться. Итак, возвращаюсь обратно в Blender, чтобы показать наглядно, как работают эти оверлапы. Как ты помнишь, в ризуме вот эти кубики, они у нас все оверлапнутые с каждой из сторон. Я выделяю этот shell, он показан, что находится тут. То же самое, я выделяю другие шеллы, они находятся в разных координатах в 3D пространстве, но в 2D пространстве на развертке они лежат все в одном месте. Это значит, что они тут будут все оверлапнутые. Вот давай запомним на текстуре дерева, да, такая длинная полосочка, еще одна длинная, только до конца не доходит. Перемещаюсь сюда же, видим такую же текстуру. Если этот объект у нас будет предположительно присутствовать в игре от третьего лица, то такое повторение как бы можно иногда и не заметить. Но в основном это такое очень палится, потому что здесь у нас 3 в ряд идут шеллы, которые повторяются. Это не очень правильно. Было бы правильнее все-таки оверлапнуть это все дело грамотно, да? Давай сейчас перемещу это вот сюда. И сейчас давай перемещу, например, на какой-то другой квадратик. Теперь можно заметить, что текстура тут не повторяется, и спалить такую текстуру уже будет сложнее. Так, и, например, вот этот выберу shell, его перемещу на место этого shell, и сейчас можно заметить, что текстура тут повторяется. Просто это все обыгрывается тем, что этот shell повернутый на 180 градусов. Давай сейчас это исправим. Теперь можно заметить одинаковую абсолютно текстуру на этих двух плашках. Так делать не нужно. Это я просто показал работу этих оверлапов. Используем их грамотно, не нужно делать их везде, да, сплошь и рядом, чтобы это не было палевно. Я думаю, этот туториал для тебя был полезен. Спасибо за просмотр, ставь лайк, подписывайся на канал. Пока!